администрации Сосногорского района состоялось первое заседание штаба по подготовке к зиме и следующему отопительному сезону. Провел его исполняющий обязанности главы муниципалитета Сергей Дегтяренко. В зале руководители ресурсоснабжающих предприятий, объектов коммунальной инфраструктуры, руководители социальных отраслей. Первым делом участники штаба подвели итоги уже фактически прошедшего отопительного сезона. Представитель теплоснабжающей организации отметил, что ими этот сезон пройден без замечаний и озвучил ближайшие планы на летний период. Сейчас подготавливается план мероприятий всеобъемлющий, который будет охватывать все оборудование станции. Запланированный ремонт 8 котлов, 6 турбин. Этим летом также замене подлежат 847 метров ветхих тепловых сетей. Всего же будут обследованы и подготовлены к предстоящей зиме более 60 километров теплотрасс. Планируется проведение испытаний на максимальную температуру теплоносителя, которая позволит максимально выявить эффекты тепловых сетей. И в следующем периоде лучше подготовиться к ОЗП, чтобы меньше было порывов и повреждений тепловых сетей. Начата подготовительная работа по теплу и в поселках района. На сегодня уже решен вопрос по замене котла по ЕРЛ, уже договор подписан. По изоляции по Воевожу на 500 000 тоже сейчас в работе. Большая работа в весенне-летний период запланирована и Сосногорским водоканалом. Будет продолжена работа по устранению утечек в городской черте, профилактике водозаборов, а также по замене оборудования. У нас запланировано 8 адресов, которые непосредственно будут заменяться запорной арматурой больших диаметров, это 300 и 200, потому что предыдущие года мы меняли, как правило, внутри квартальные, чтобы меньше предоставлять неудобств жителям отключать именно дом, потому что они могли отключать один дом, а отключался у нас 3, 4, 5, 6 и так далее. То сейчас будут квартальные замены, они уже подошли к замене. Также о своих планах на подготовительный период рассказали и управляющие компании. Сергей Дегтяренко отметил, что в этом году было большое количество обращений жителей, касающихся открытых колодцев. Всем организациям он поручил провести ревизию и в дальнейшем своевременно устранять такие ситуации на подведомственных территориях. На заседании вновь была поднята тема долгов населения перед ресурсниками. К сожалению, сетуют собравшиеся, их суммы исчисляются десятками миллионов рублей. Проводить подготовку к зиме в такой сложной финансовой ситуации качественно крайне затруднительно, а иногда и просто невозможно. Подводя итоги заседания, исполняющий обязанности главы заострил внимание всех организаций на ответственном подходе к выполнению работ, от которых зависит жизнедеятельность населенных пунктов района. Контролеры Сосногорского водоканала могут прийти к любому абоненту с целью проверить исправность счетчика. В последнее время проверки стали просто необходимы. Все дело в том, что на водных магистралях Сосногорска утечек нет. Но разница между отпущенной и принятой водой по показаниям учета от абонентов ежемесячно составляет около 300 тысяч кубометров. Это значит, что потребители воду просто воруют. Точнее, мошенничают при эксплуатации счетчика. Поэтому предприятием и было принято решение приобрести специальное оборудование магнитометр. Проверка производится контролерами. Магнитометр используется для обнаружения различных несанкционированных вмешательств в работу счетчиков холодного и горячего водоснабжения. Применяется он для измерения уровня намагниченности, измерения постоянных магнитных полей и некоторых других параметров. Мы приходим, проверяем. Если прибор показал, что установлен был на счетчик магнит, мы его закрываем, и перерасчет не делается по рассечению трубы. Все происходит в течение 6 месяцев. То есть мошенникам заплатить придется приличную сумму, поскольку перерасчет будет производиться, исходя из норматива потребления воды с применением повышающего коэффициента. В Сосногорске с двухдневным рабочим визитом побывала председатель Комреспубликанской организации Всероссийского общества инвалидов Маргарита Колпасчикова. В рамках рабочей программы был проведен семинар на тему «Порядок предоставления паспортизации объектов социальной инфраструктуры». Участие в нем приняли представители учреждений здравоохранения, образования, культуры и других структур. Собравшихся приветствовал исполняющий обязанности главы муниципалитета Сергей Дегтяренко. Создание условий для маломобильных жителей. Это задача, решение которой является одним из главных приоритетов для всех уровней власти. Разумеется, проблем еще очень много, но мы должны стремиться к тому, чтобы такие слова, как Сосногорский район,
и доступная среда стали синонимами. И я уверен, что эта встреча станет хорошей площадкой не только для обмена мнениями, но и таким действенным инструментом для системной работы по улучшению доступности городской среды. На семинаре рассмотрели вопросы, касающиеся проведения мониторинга состояния доступности учреждений для различных категорий людей с инвалидностью. В этом году Республиканская организация Всероссийского общества инвалидов отмечает свое 30-летие. И на протяжении всех этих лет приоритетом у нас является создание безбарьерной среды для проживающих в республике, для проживающего всего населения в республике, не только для людей с инвалидностью. Сегодня тема касается как раз этого. Как создавать безбарьерную среду, доступную среду, но на основе паспортов доступности, потому что сегодня каждый объект должен иметь некую такую, как я называю, карточку больного, паспорт доступности, где должно быть прописано все абсолютно, какие существуют барьеры, да, что мешает для каждой категории людей с инвалидностью. Главная идея семинара, которую донесли до участников – обеспечить беспрепятственный доступ к получению услуги при минимальных затратах. В законе четко говорится, все объекты, которые оказывают услуги не для инвалидов вообще, должны быть адаптированы. А чтобы они были адаптированы и там были созданы условия доступности, в первую очередь надо понять, что там делать. Мы с вами, чего греха таить, знаем хорошо, что все, что у нас строилось, оно строилось без соблюдения этих норм. Поэтому на сегодняшний день 100% адаптация. Я скажу больше, сегодня практически все новые объекты адаптируются. Я принимая участие по приемке, не видела еще ни одного объекта, который адаптирован, вернее, полностью доступен для всех категорий инвалидов. То есть все новые объекты? Да, все новые объекты, они сразу на следующий день после открытия попадают в план адаптации. Цели поставлены большие, работа предстоит масштабная и кропотливая, говорит Маргарита Колпащикова. Наша задача, чтобы после нашего семинара у людей появилось понимание, что такое вообще паспорт, для чего он нужен, как он делается, да, как составляется, разрабатывается. И ведь если хорошо разработан такой паспорт, то очень просто вообще делать план адаптации и готовить этот объект для принятия его людьми с инвалидностью. По завершению семинара всем участникам были вручены сертификаты. Одновременно с семинаром, но уже на базе 3-й школы проходил мастер-класс для учителей физической культуры. Этот проект реализуется уже 3-й год и направлен на подготовку учителей для работы с детьми, имеющими инвалидность. Вот такие мастер-классы, обучающие для учителей физкультуры, должны проходить постоянно. Перед нами тоже поставлена задача в том, чтобы все учителя физкультуры понимали, как можно работать, если в их классе появится такой или иной ребенок. Это тоже важное действие. И проект это у нас финансируется «Лукойлом». Это я обязательно хочу сказать, потому что это грантовый проект. Мы его выиграли, получили. Это проект называется «Спорт без преград». И мы смогли приобрести спортивный инвентарь для 3 районов. В их числе и Сосногорск. Перед началом мастер-класса инвентарь был вручен. Могут играть дети слабовидящие или невидящие. То есть благодаря вот этому колокольчику они его слышат. Это инвентарь, который поможет учителям физкультуры при проведении различных спортивных мероприятий привлекать и детей с инвалидностью. Здесь мы говорим о чем? Мы говорим, например, мяч для игры в голбол. Это звенящий мяч. Да? У нас также будет передан волейбольный звенящий мяч, футбольный звенящий мяч. Также был передан комплект для игры в почве для людей с поражением опорно-двигательного аппарата. На тренингах педагоги смогли на себе испытать все тонкости занятий спортом людей с ограниченными возможностями. Так, вперед, вправо. Так, теперь остановились и забиваем гол. Вот. В рамках визита были организованы уроки добра. Это своеобразные тренинги, которые призваны поменять отношение детей, молодежи и общества к пониманию инвалидности и к самому человеку с инвалидностью. Когда мы работаем со школьниками, рассказываем об инвалидах и об инвалидности, и меняется у людей, у детей меняется отношение и понимание вообще, кто это, что это. Завершая визит, председатель регионального общества инвалидов поблагодарила всех, кто принял участие в мероприятиях, и выразила надежду, что в Сосногорском районе работа в данном направлении будет продолжена.
Наступила весна, растаял снег. А это значит, что пора вновь выкатывать своих железных коней. Чем и занялись сосногорские любители мотоспорта на этих выходных. Гонка будет в ознаменование великой победы советского народа над фашистскими захватчиками. А каждый год открытие 9 мая или чуть позже, чуть раньше, в зависимости от погодных условий. Вот сегодня погодные условия позволяют, и мы решили сделать открытие летнего спортивного сезона. Всего в соревнованиях приняли участие 12 мотоциклистов из Сосногорска, Ухты, Котласа, Усинска и Нижнего Одесса. Для них это стало уже доброй традицией – ежегодно открывать мотосезон таким способом. Трасса состояла из крутых поворотов, колеи и трамплинов. Но никакие препятствия и даже клубы пыли не помешали спортсменам справиться со своей задачей. По результатам нескольких заездов спортсмены были награждены кубками и грамотами в своих категориях. Что для нас является в приоритете и важным? Это, конечно же, здоровье человека, влияющее на продолжительность жизни. И, безусловно, это основной фактор, который сегодня является доминирующим. 15 лет назад, напомню, в республике средняя продолжительность жизни составляла всего 62 года. Уже в 2016 году это было 69 лет. А сегодня, как я уже сказал, это 71 год. Этому способствовали наши усилия по масштабной модернизации системы здравоохранения, пропаганде здорового образа жизни, внедрению высокотехнологичных методов диагностики, расширению экстренной медицинской помощи, в том числе санавиации. У нас впервые за последние 4 года снизились показатели общей смертности, я уже об этом говорил. За цифрами, которые вы видите на слайде, стоят 612 спасенных человеческих жизней. Мы хотим сделать не просто активное долголетие, мы хотим сделать активное северное долголетие и хотим сделать активное арктическое долголетие. Вот сегодня то, что сказал глава, что надо биодобавки вводить и еще что-то делать, чтобы не просто у нас люди занимались спортом и так далее, но и чтобы это еще помогало удлинять жизнь активную наших людей. И мы будем стремиться к тому, чтобы это еще давало возможность и нашим научным деятелям, да, как говорится, внедрять свои новые разработки. Сегодня в структуре смертности населения онкологические заболевания практически составляют 18%. Коллеги, это очень много. Это очень серьезная проблема. По мнению ученых, чтобы не допустить роста этого показателя и выйти на устойчивое его снижение, нам надо сосредоточиться в первую очередь на профилактике причин, вызывающих рак, и расширении диагностики онкологических заболеваний на ранних их стадиях. У нас уже есть первые результаты. За последние 5 лет достигнут самый высокий показатель охвата населения ранней диагностики злокачественных новообразований. Сегодня химиотерапия уже доступна в городах Инте, Усинске, Ухте и Печоре. В этом году также у нас большие изменения в программе ОМС в части увеличения финансирования на лекарственные препараты, которые применяются при лечении в стационарах онкобольным, но и на ответственность врачей за своевременное начало лечения. То есть определено 14 дней, когда от начала постановки диагноза до начала лечения должно пройти не более 14 дней. Жесткая ответственность.